Ну что, поехали. Футбол, футбол, УПЛ, уууу, фу -фу -фу. УПЛ понадобится. УПЛ. Только что смотрел, пока там просматривал матчи. Это вот, это такая. Я не знаю, как их можно смотреть. Но они такие нудниши вообще. Здесь Пиваковский, он хоть мячом может жонглировать. Які-то схеми рисують, хтось кудись не добіжав, хтось прибіжав, брошко там стоїть, що таке творився. Так кому це интересно? Один-один, все. Могли програти один-два. Там игра Гри... розкриває тебе. Я вам кажу, хто буде грати, той буде сидіти без трусів. Не грайте, ставки. Ставки це зло. Так, по. А у него по правую руку сидит вечно там еще один. Он за Киев так топит, что до Сырачки. Он за Киев готов любого покусать. Такой худый. Так, матчи вчера рух. Ну, заря отскочила. Играли в примитивный футбол. Имени вот этого кто у них там тренер у нас играл. бестолковый ну хорват И потом он же женился на дочке одного из чемпионов у СССР тогда Башкирова по-моему забыл это он тренер ну хорошо не играли ну стыда просто стыда рух такой обещание вроде не рух был а ливерпуль какой-то рух должны были забивать в начале самом Заря контратаку забил, а потом вот этот Будкивский, я не знаю. Я думал, что он уже в пенсионном фонде давно живет. А он еще играет. И этот Будкивский по какой-то траектории гол. Рух был сильнее и лучше. Все. Заря дизлайк, Вот так, дизлайк ставится. Так, Верес это наше все, наше будущее, которое торгует с россиянами. А трибуны у них черная. Черно-красные, ну как флаг сопротивления. А Диван ничем не. Босрига и Вкорига это путинский дружок, олигарх. И они с ними продают им игроков. Верес играл в ерунду. Ковас смотрелся лучше Ковалевка. Верес там была контратака, куча рикошетов. Ковас сам себе забил гол. Потом от Квиталия забили красивый гол, очень. Мне такие нравятся. Потом женщины судили три, она должна была оставить пенальти раньше ворота Коваса Коваливки, там было уже нарушение, удар в лицо он бил, ну, ну ударил он Верес в лицо. Потом Берес спросил еще полдня, пенальти не было, а в конце было тоже пенальти. Не надо хватать руками, не надо бить по лицу, опять. Только пенальти еще должно было быть одно в самом, ну, в середине матча. Ингулец я не смотрел, не хватает нам все время. Но Ингулец удивил в Кахуфенхайм урозню э, по усе, з ним бореться Андрій Шевченко і його банда ОПГ Шевченка, ОПГ Балда номер 7 Інгулець, молодці, обіграли кривбас президента України. Вот тут і біна. Вернить Дуб, когда, когда я был маленький, вернее, Дуб був головним тренером шерифа, він обіграв в Реал Мадрид. Реал Мадрид. Сейчас Поворознюк его дрючит. Убитый, раненый, тяжело раненый Поворознюк. Который платит только в гривне. так, серия А. Милан Лацо. Ну, как я и сказал, что Милан, наверное, проиграет. Проиграли. Была, в принципе, равная игра. Но Лацо в самом конце заработал пенальти. Долго пересматривали, поставили точку. Ну, Милан у Милана форма сейчас как у сборной Португалии, красно-зеленая. Консесая свое уже от Консесаю. Так. Не знаю, Порту он, по-моему, да, тренировал. У него там вроде что-то получалось, но тут нифига. Гол красивый, правда, Милан забил. Головой в девятку. Такое люблю. Рома и Кома. Ну, я же говорю, у этого Рангере, да, у него игроки вот эти маленькие, открою состав, они хорошо смотрятся, вот они все задышали. Вот это Анхелиньо, Кане, Со... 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 Соуль, ч... потом этот Дебава, Пелигрини, Шамуродов, Салимакерс, кто там на... выходил на замену? Э... Да, Салимакерс пизилью. Они классно играют. Это вот не всю игру строят. Потому что они коротконоги, тык-пык-пык, И низом и пошла контратака. Рома это сейчас ядерное оружие. Не благодаря столбику. Ну, столбик забил, я вас поздравляю. Я Артему желаю всего самого лучшего. А его считают дуболомом, табуреткой номер два. После моей табуретки. Ну, он забил, молодец. Открылся с левой ноги, подставил, молодец. Ну, и плоскогубцы развод стреляют. Эльдор играл хорошо, но его заменили, он наелся. А на Дебале было пенальти, надо было ставить точку в ворота Кома. Не поставили. Дебала никогда не, не, не симулирует. Он просто так ставит корпус, что его надо только ломать. На Дебале получил Кэмп красную карточку, вполне заслуженно. И Рома порадовал. И Рома играла против сильного кома. И Рома молодцы. А так как Рома молодцы, пионеры ленинцы, ленинцы, дзержинцы, все дни про дзержинцы, то мы смотрим на таблицу легким движением руки. И Рома обходит Милана на, на номер 8. Рома в одной победе от седьмого э, места. Фиалок может обойти. И вот не верю в этого раньере, который Лестер сделал чемпионом АПЛ. Раньери по надусю. Алексис Салимакерс молодец. Вот надо просто бить. Три рикошета, все равно мяч залетел красиво. Так, кто там еще мучился вчера? Дженна Эмполи, как я и предполагал, будет 1-1. У Эмполи сейчас в порядке. И Дженна в порядке, но Эмполи еще лучше. И вчера Болонья... Я вчера расклад классный там. Болонья обыграла 2-1 Калери. И очень точно прочувствовал тонко Тарина бахнули Монсу 2-0. 0-2 на выезде. И не благодарите. Вчера сериал у меня такая прямо Робин Гуд. Губин Рот. Так. Легким движением руки сегодня еще Ювентус играет. Но они, я думаю, выиграют у Вероны. 2-1 или 2-0. Так. Лига 1. Лига 1. Другие матчи. Вчерашние. Леон Бресс 2-1 и не благодарите, как и предсказывал. Ассер Страсбур, Ассер проиграл 0-1. Пойми, говорил наоборот. Монпелье получил 0-4 отрена. Ну, Монпелье, когда хочет, упирается на вы Но они умирают. Ну, прогнозируемо. Анже Тулузу не предсказывал, Тулуза вынесла Анже. И точно был уверен в результате Марсельнан 2-0. И не благодарите. Так. Валига. Валига, Валига. In the field Так, вчера. А Сосуна Валенсия удивила Валенсия. Но не пытается выздороветь. Бабла там дофига. 3-3. А ну Будимир мой забил. но ну, Будимир пенальти. Так, запоминаем, что Валенсия начала одуживать. Мальорка у Лавес предполагал 1-1. Думал, может Мальорка все-таки один их забьет. Барселона всегда. Трялся всегда. Тут с Реал Мадридом на кубке играли супер. Лунин там умирал. Ну а вчера же видели, да. Изнасилование. <клёх> изнасилование. Реал Соседа, такое впечатление, вроде это был Ивка Верес. Так. Лиганес Хетафе. Ну, предполагал, ровная борьба. Лиганес сдернул все-таки Хетафе. Ну, ожидаемо, все ожидаемо. В принципе, Ла Лига вчера была более-менее ок. Немецкая Бундеслига. Кстати, там хороший сериал вышел про Юргена Копа. Буду сегодня смотреть. Вчера две серии посмотрел. Как Юрген Коп принял Майнц и его карьера на резко. Рекомендую. Кто фанат этого удивительного мужика? Юрген Коп. Да. Классный сериал. Четыре или пять серий. Амазон, по-моему, снял. Аусбург <coughs> Фрайбур, как я говорил, 0 И не благодарите. А Юнион проиграл Хольштайну, не ожидал, не ожидал. Так, и что там еще? А еще был Кубок Англии. Кубок Англии. Английской футбольной лиги. Э, нет, это получается они английской футбольной лиги. Вот вы выдумали они этих кубков. Англичане они такие экстравагантные. Кубок Англии по футболу. Так, сьогодні Форес і Псвич Ну пойми, що там надо. Наверное, Форест выиграет. Потому что Марсипакикс хоче все выигрывать. По пенальти проиграл Манчестер Юнайтед и Амарін Амарін Амарин с Иваном не з и с сая вони они умирают. Он же хорошо, он хорошо выглядел, Амарин, когда жил у Португалии. А сейчас он похож на героинового наркомана, которому 800 лет. Потому что он принял Манчестер Юнайтед. Оно ему надо было. Так. М -м -м. Лучше бы Иван не оставался, он бы был органичнее. Ньюкасл проиграл Брайтону 1-2. Ну, а так, в принципе, а так, в принципе, все. Комментировать больше нечего. Сейчас посмотрю Лига Чемпионов, когда там. Там же скоро Лига Чемпионов, наверное. А ну, включу этот Лига чемпионов УЕФА. Лень уже пальцами руководить. Завтра. О, ну завтра я прокомментирую завтра. Все, всем хорошего дня, всех обнимаем, мы самые лучшие. У меня самый лучший вог футбольный. И как и боксе Я андердогов даю до 80% точно. Все, но по сарам враг не пройдет. Но в Испании он прошел.